Здравствуйте, мои дорогие зрители! Рада приветствовать вас на моем канале. И сегодня в тайских штучках я хочу познакомить вас с таблетками Иофин. Это популярные тайские таблетки от кашля и насморка. Помогают быстро встать на ноги, ускорить выздоровление или предотвратить развитие болезни, быстро снимая симптомы, возвращают радость жизни и комфорт. Теперь неприятные случайности не прикуют вас к кровати на несколько дней, заставляя откладывать дела и развлечения. Если насморк, кашель, боль в горле, жар и ломота в теле, свидетельствующие о начале ОРВИ, гриппа или простуды, заставляют вас вместо запланированных дел ложиться в постель, используйте таблетки Иофин. Это средство, популярное среди тайцев, но не только среди тайцев, среди европейцев и людей других континентов, я вас уверяю, тоже, помогает быстро встать на ноги, ускорить выздоровление, либо предотвратить развитие болезни. Быстро снимая симптомы, оно возвращает радость жизни и комфорт. Благодаря таблеткам вы сохраните в силе планы, сможете наслаждаться отпуском или выходными, не пропустите важных деловых мероприятий или романтическое свидание. А формула препарата подходит даже детям от 6 лет. В состав таблеток от кашля и насморка входят 3 действующих компонента. Декстраметорфан 15 мг – это эффективное противокашлевое средство. Антигистаминный препарат хлорфенирамин, малеат 2 мг с противоотечным действием и глицерил гуаиколат 100 мг. Это самое большое количество действующего вещества в данной таблетке против лихорадки, боли в мышцах, головной боли, а также снижающий секрецию слизи и убирающий обильное выделение из носа и слезотечение при простуде. Тайские таблетки Иофин принимают при простуде, гриппе, вирусных и бактериальных респираторных заболеваниях, при кашле, чихании, бронхите, першении в горле, при насморке, в том числе и аллергического характера. Способ применения таблеток. Взрослым принимать по 1-2 таблетки через каждые 4-6 часов. Дети принимают по 1 таблетке. Повторный курс можно или повторный прием можно произвести через 6 часов. Детям младше 2 лет таблетку не рекомендуют к приему. В упаковке, как я уже сказала, 4 штуки. Это стандартные, очень многие лекарственные препараты в Таиланде выпускают именно в таком виде. Это суточная доза. И, как правило, не знаю, максимум 3-4 упаковки достаточно для того, чтобы решить проблему. Итак, эти таблетки произведены в Таиланде. И это маленькая упаковка огромнейшей популярностью пользующихся тайских таблеток. Спасибо за внимание. Всего вам доброго. До свидания.